Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Несмотря на режим прекращения огня, боевики и российские военные продолжают нарушать достигнутые договоренности. С начала объявления перемирия террористы обстреляли позиции сил АТО 89 раз. В результате погибли 5 военнослужащих, 33 ранены. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Один из факторов обстрел в городе Счастье зарегистрировали представители миссии ОБСЕ. Наиболее опасная обстановка остается в районах Донецкого аэропорта, населенных пунктов Дебальцево, Северодонецк, Фащевка, Авдеевка. Украинские военные строго соблюдают условия перемирия и открывают огонь только в ответ. Также Андрей Лысенко сообщил, что наши военные продолжают укреплять рубежи и восстанавливать боевой потенциал войск. Сила АТО удерживают установленные ранее позиции. По данным группы информационного сопротивления, боевики атаковали опорный пункт возле Родникового. Штурм был отбит. Ночь с 8 на 9 сентября прошла без потерь. Вооруженные силы Украины удерживают установленные ранее позиции без нарушения договоренности о прекращении огня. Вместе с тем продолжаются обстрелы позиций блокпостов сил АТО. В частности, четыре раза с применением минометов и установок «Град» был обстрелян аэродром «Донецк». Также террористы провели обстрелы позиций наших войск неподалеку населенных пунктов Родниковая, Докучаевск, Тоненькая и Дебальцево. Обстреливали сегодня ночью и Донецка, а именно, как сообщили в Горсовете, Киевский район города. В результате повреждены здания школы-интерната номер 22, жилые и частные дома. Есть пострадавшие. В больницу доставили женщину со осколочным ранением. На утро обстановка в Донецке оставалась напряженной. Тем не менее, система жизнеобеспечения и общественный транспорт города работают в штатном режиме. Аварийные бригады восстанавливают электро- и газовые сети. Летчица Надежда Савченко, которую незаконно удерживают в России, опротестовала проведение психиатрической экспертизы. Жалобу рассмотрят 26 сентября в Басманном суде Москвы. Об этом сообщает один из адвокатов украинки Николай Полозов. Решение об экспертизе было принято на последнем заседании Воронежского суда. Освобождение Надежды Савченко и Олега Сенцова, которых незаконно удерживают в России, сегодня обсудили глава МИД Украины Павел Климкин и комиссар Совета Европы по правам человека Нильс Мужнекс. Кроме этого, политики говорили о нарушении прав человека в Крыму, в частности, о возможности привлечения комиссара к решению вопроса украинских граждан, находящихся в местах лишения свободы на полуострове. Комиссар также планирует посетить оккупированный Крым 10-12 сентября. Украина до сих пор не получила информацию о грузе второго российского гуманитарного конвоя для Донбасса. Об этом сообщил глава Государственной фискальной службы Украины Игорь Белоус. В связи с этим окончательного решения по конвою пока нет. Неизвестно также, как его будут доставлять железной дорогой или машинами. Напомним, накануне Игорь Белаус заявлял, что в ближайшее время украинская сторона отзовет своих таможенников с российского пункта пропуска, так как дальнейшее пребывание там опасно для их жизни. Волонтеры проводят поиск останков украинских военных, погибших в зоне АТО. За последнюю неделю удалось отыскать 18 тел. Об этом сообщил руководитель волонтерской группы Ярослав Жилкин. Для установления личности останки отправляют на суд медэкспертизу. Сейчас волонтеры работают в Иловайске и в районе Саур-Могилы. Находят волонтеры и массовые захоронения. Сколько там, нам неизвестно. Но ну, следует полагать, что наверняка больше, чем пять человек. Почему? Потому что глубина залегания большая, привозились останки убитых машиной, поэтому следует полагать, что там немаленькое количество. За время проведения АТО медицинскую помощь получили более чем две с половиной тысячи раненых. Об этом сообщил директор военно-медицинского департамента Минобороны Украины Виталий Андронати. Сегодня в больницах лечится 1173 военных. По его словам, все военные госпитали стопроцентно обеспечены препаратами для лечения раненых в зоне АТО. А вот с медицинским оборудованием некоторые проблемы есть. Оно несколько устарело. Однако процесс его обновления продолжается. Вместе с тем специалист Минобороны отметил, что украинских солдат необходимо обеспечить индивидуальными аптечками. На закупку отечественных требуется около 170 миллионов гривен. Сейчас проводится работа, чтобы каждый военнослужащий имел такую аптечку. Это американская аптечка, это стандарт НАТО. В принципе, в этой аптечке есть то же, что и в нашей, но плюс к этому есть лейкопластырь, перчатки и очень хороший американский жгут, который нам также очень нужен, но он очень дорогой, стоит 26 долларов. В будущем вооруженные силы Украины будут переходить на комплектование такой же, но украинской аптечкой. Сейчас проводится работа, чтобы такие аптечки производились в Украине. Вот такой, То есть сейчас проводится работа для того, чтобы эти аптечки вырабатывались в Украине. Вашингтон настаивает на усиление санкций против России. С таким заявлением выступил официальный представитель Совета нацбезопасности Белого дома. В США считают, что Кремлю необходимо выставить дополнительный счет за агрессивную военную деятельность, которую она ведет в Украине. Ожесточением санкций в отношении России грозит и Канада. Министр иностранных дел страны Джон Берт пообещал Москве ответные меры, если на востоке Украины не будет продлено перемирие. Участие России в украинском конфликте очевидно. Такое заявление сделала канцлер Германии Ангела Меркель в интервью немецкому радио. По ее словам, агрессию Кремля против Украины нельзя оставить без последствий. Ввиду этого санкции являются единственным средством давления на Москву, поддерживающую сепаратистов в Украине. Как только обстановка нормализуется, меры наказания будут отменены. В то же время официальный Берлин исключает военное решение конфликта на Донбассе. Так называемую Новороссию объявили угрозой национальной безопасности Румынии. Такое заявление сделал президент страны Троян Бесеску по итогам саммита НАТО в Уэльсе. По его словам, новый геополитический проект Кремля распространяется до самой границы с Румынией. План Владимира Путина в том, чтобы поглотить Приднестровье, достичь Дуная. Ввиду до этого Румыния стоит подумать над усилением своей обороноспособности. Аналогичное опасение и у Чехии из-за российской агрессии страна планирует увеличить расходы на оборону в полтора раза до двух миллиардов долларов уже в следующем году. Данный шаг согласовали три основные парламентские партии. 150 миллиардов гривен ежегодно выводили из госбюджета через тендеры бывшие чиновники. Об этом сообщил министр юстиции Павел Петренко. По его словам, из-за нарушений и злоупотребления разворовывалось три четверти средств, выделенных на госзакупки. А это, по подсчетам экспертов, приводило к сокращению ВВП страны на 6-7%. Около 75% бюджетных ассигнований, выделяемых на государственные закупки, использовались с грубыми нарушениями. Я переведу это на простой язык. Эти деньги просто воровали. Речь идет о 150 миллиардах гривен в год. За последние 4 года это явление приобрело массовый безумный характер. На следующей неделе Кабмин рассмотрит предоставление адресной ежемесячной помощи вынужденным переселенцам. Предполагаемая сумма 884 гривни на каждого члена семьи. Об этом сообщил глава межведомственного координационного штаба по вопросам соцобеспечения граждан, перемещаемых из временно оккупированной территории и районов АТО Василий Стоецкий. Также правительство разрабатывает механизм возмещения ущерба за разрушенное жилье в зоне АТО. Постановление Кабмин Мина уже находится на согласовании ведомствах. По данным Стоецкого, на сегодняшний день жильем обеспечено 271 тысяча переселенцев. Между тем, ежедневно зону АТО покидают около трех тысяч граждан. Однако люди начинают возвращаться домой, когда в их родных городах прекращаются боевые действия. Ну и одним из таких городов является Славянск, где продолжается восстановление городской инфраструктуры, в том числе и при поддержке Всемирного банка. После освобождения города от боевиков здесь возобновилась реализация проекта по замене насосного и энергооборудования для модернизации водопроводно-насосных станций и канализационных очистных сооружений. Представители банка констатировали, что сегодня данный инвестпроект в Одессе, Калуше, Кременчуге, Славянский, находится на завершающей стадии. В остальных 10 городах участниках проекта завершен. Инвестиции в него составляют 140 миллионов долларов. Российские компании за санкции могут быть исключены из мировых фондовых индексов. В конце июля провайдер MSCI уже составил несколько индексов без российских компаний, включая Всемирный индекс и индекс развивающихся рынка. В это было сделано в ответ на запросы некоторых клиентов, обеспокоенных западными санкциями. Об исключении российских компаний своих листингов сейчас размышляют и в Standard Poor's, и «Доу Джонс». Напомним, что США и Евросоюз уже закрыли доступ на свой рынок капитала в крупнейшем российским финучреждениям – Газпромбанку, Внешэкономбанку, ВТБ, Банку Москвы и Россельхозбанку. На этом у меня пока вся информация. До встречи.